Приветствую, друзья! В наше непростое время, пандемия, хотя она отходит, тромбоз становится крайне актуальной проблемой, так как является одним из осложнений COVID-19. Это состояние, при котором в ваших сосудах образуются кровяные сгустки, препятствующие нормальному кровообращению. Хорошим народным средством для предотвращения свертывания крови является липовый чай, который, кстати, является сильнейшим природным антиоксидантом, ведь в его составе можно найти полисахариды, а это источник энергии витамина С, который повышает иммунитет и позволяет нам дольше оставаться молодыми и здоровыми. Эфирные масла, оказывающие успокаивающее действие, флавоноиды, обладающие противовоспалительными свойствами и укрепляющие стенки сосудов, а дубильные вещества помогают общему очищению организма, выводит токсины и являются отличным средством при отравлении кофеином и никотина. Но тромбоз не единственное, от чего помогает липовый чай. Он одно из лучших средств для повышения иммунитета. Лечение хронического кашля может облегчить воспаление суставов, обладает хорошими успокоительными свойствами, а также способствует похудению, вводит токсины и шлаки, улучшает обмен веществ метаболизма. Для приготовления липового чая берем сухие соцветия, смешиваем их с вашим любимым сортом чая. Можно использовать как зеленый, так и черный. Заливаем горячей водой, не кипятком. Оптимальная температура должна быть где-то 70-80 градусов. И даем настояться, при желании добавляем ложку меда. И наслаждаемся как напитком, так и результатом. Дорогие друзья, а я же вам желаю крепкого здоровья и долголетия, друзья. Ставьте лайк, кто еще не подписан, подписывайтесь на канал. Всем удачи, пока-пока.